Геннадий Щеголев. «Два неба». Читает Светлана Щеголева. Морской прибой своей волной лизнул легонько сонный берег. Весь небосвод в прозрачность вод глядит глазами тучек белых. Здесь небо вниз, какой сюрприз! Любуются в иллюминатор. Здесь смотрит вверх. Какой успех! Да вы же близнецы, ребята! Вот яхты бег, и парус вверх, качаясь, приглашает ветер. Вот парус вниз, в борьбе за приз сестра не уступает в беге. Исчезла гладь, пора гулять, устало небо от покоя. Как ледокол морщины волн ломают зеркало большое.